Welcome to Russian for Singers. To learn more about the rules of Russian lyric diction, please download the free PDF guide from our website www.russian4singers.com. You can find the link in the description box below. It is not hard, I promise. Ну, что же, кажется, противник наш не явился. Явится сейчас. Но все же это странно мне немножко, что нет его. Седьмой ведь час. Я думал, что он ждет уж нас. Куда? Куда? Куда вы удалились? Весны моей золотые дни. Что день грядущий мне готовит? Его мой взор напрасно ловит. В глубокой тьме таится он. Нет нужды прав судьбы, закон. Паду ли
я стрелой пронзённый. Иль мимо пролетит она. Всё благо бдения и сна приходит час определённый. Благословен и день забот. Благословен и тьмы приход. Блеснет за утро луч деницы. И заиграет яркий день. А я, быть может, я гробницы сойду в таин ственую тень. И памятью нава поэта поглотит медленно ная лета, забудет мир меня, но ты Ольга. Скажи, придёшь ли, дева красоты? Слезу пролить над ранней урной и думать, он меня любил. Он мне единой посвятил рассвет печаль жизни бурной. Ах, Ольга, я тебя любил. Тебе единой посвятил рассвет печаль
Жизненный. Жизнь-ни-бур. Най. Ах, оль. Га, я, ти, бя, лю, бил. Сердечный друг. Желанный друг. Приди, приди. Желанный друг. Приди, я твой супруг. Приди, я твой супруг. Приди. Приди. Я жду тебя, желанный друг. Приди, приди, я твой. Супруг. Куда? Куда? Куда вы удалились? Златые дни. Златые дни моей. Весны. I hope this video was useful. If so, please like, share and subscribe to our channel. To make your rehearsals easier, you can buy the diction score for this song with phonetics, word by word and grammatically correct translations at our website www.russian4singers.com. You can buy just the diction score, or you can buy the song full pack, which also includes an audio diction guide, computer-generated accompaniment, and full song audio to make your learning fast and efficient. We can also organize one-on-one Russian diction coaching via Skype. Please follow us on social media, subscribe to the newsletter on our website, and thank you for singing Russian music.